Сегодня я хочу а, сделать видеообзор на мою единственную монстряшку Клоди Вульф. Она шла вот такой вот красивой коробке а, с инициалом Monster а, High а, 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 а потом а, тут а, есть такой вот такая вот отдельная штучка, написано ш, а, потом а, Дракуаура Зандика. А, Сейчас, извините, пожалуйста, тут написано монстр, коник, липут, сэр. Потом тут идет, вот такая вот застежка, тут «MH», и тут вот э, герб Монстр Хай и написано Монстр Хай. Сама коробка она вот такая вот прозрачная, тут написана серия Down of the Dance Дракулара, и вот тут вот э, написано Монстр э, Хай. Потом э, сбоку с этой стороны а, тут э, есть э, э, лица персонажей это Фрэнки Штейн Дракулаура Лагуна Блю э, потом Коди Вуль э, Ой Клео и э, Гулия тут вот продолжение идет застежки тут вот инициал Монстр Хай сама моя кукла выглядит именно так у нее, как у всех, э, у нее, как у всех э, учеников э, школы монстров и девочек, вот такой вот розовый э, толстый каблук, э, довольно высокий. А потом у нее идет юбочка, а, топик и курточка. Все вы знаете, то, что Клоди Вульф это оборотень, так что она имеет зубки, будьте осторожны, и вот такие вот замечательные ушки. У ходе вульф э, есть э, свой домик. Оно я вам покажу вам в следующем моем видеообзоре. И также я сделала три подарка. Это вот такая вот красивая, э, такой красивый магнитик сердечка. Э, потом э, розовый скелет, э, который вот так вот тянется. Очень прикольный. И такой же э, фиолетовый тоже оно серия данс просто идет это было такое в магазине продавалось очень интересное этот э, я купила только купила позавчера а этот я купила только сегодня э, э, подписывайтесь на мой на мой канал и ставьте пальцы вверх если кому не понравилось ставьте пальцы ниже и пишите в комментариях